Поверхность легких, альвеолоциты и гладкая мускулатура бронхов снабжена бета-2 адренорецепторами, которые осуществляют симпатическую регуляцию функций. При инфекции дыхательных путей отмечается гиперстимуляция бета-рецепторов с последующим эндоцитозом и инактивацией. Основной эффект проспан состоит в том, что альфа-гидерин тормозит эндоцитоз бета-2 рецепторов. В результате большее число бета-2 рецепторов остается активными. Результирующим эффектом является усиление физиологического ответа бета-2 рецепторов на адреналин, который в гладкой мускулатуре бронхов проявляется в виде их расслабления, а в альвеолах – повышением выработки сурфактанта. В результате мокрота разжижается и легче откашливается. Доказано, что указанное действие альфа-гидерин возможно только в высоких концентрациях, которые содержатся в проспан.